Всем привет, дорогие друзья! С вами Кирик и сегодня мы будем что-то вроде смотреть э, видео какого-нибудь э, человека, точнее, я знаю, кого вы еще не знаете, но я думаю это логично. И я буду комментировать его, как сделать многие уже обзорчики и так далее. Но... Что ж, давайте начинаем смотреть видео. Видео это про клавхираврина. Я буду показывать как вторую часть. Ссылочку на это видео я поставлю в описании. В случае, если кому-нибудь все-таки понравится это э, видео. Ну, то, что я комментирую. И если же вам понравится, то вы будете смотреть. Ну, это логично. Ну что ж, давайте вот все-таки уже перейдем к видео. Ну, что ж, вот. Начинаем. Саня! Саня, подъем! Подъем! А, да. Что? Значит, ты помнишь, что произошло? Я не помню. Я как-то не очень помню. Я помню все в картинках. Смотри. Нет. Ну, я помню то, что мы летели. Куда мы летели? Смотри, какая деревня. Пошли спросим что-то. Пош... А, у кого? У жителей? М -м -м -м. Ладно, продолжаем. Что в сундуках тут? Что М -м, У них что-то много всяких драгоценностей. Что мне это напоминает? М -м -м. Это же... О, ГТФ надо, точно. пойду как погуляю. Нифига себе, тут алмазы. Это же наше сбережение, давай за Давай возьму, ну, может, шутки заплатим, может, они на паркушку дадут. Так, тут слишком пусто. О, пошли в деревню, Интересно. Мы вообще летели в Нью-Йорк. Ты понимаешь? Так, интересно, мы делаем. Вот, стоп, откуда у меня карта? А, что-то я, я ничего не понимаю, мы сейчас где-то в пустыне. Так, стоп, это они в пустыне и дома в ней не деревянные, не песочные. Что за фигня? Непонятно. Значит, это Африка. А, это паука. Ты таких еще ни разу в жизни не видел. Ну, а я каждую ночь вижу, если ты играешь в Майнкрафт, ты же тоже должен их видеть каждую ночь. Где логика? Э, э, здесь есть кто-нибудь? Люди? Люди. Смотри, иди сюда. сюда. Иди сюда. Смотри, <свист> у них тут один алмаз. Это, это что они? Они не богатые. Не богатые? Чуваки, да, у них алмаз. А вот когда я играл на сервере, на котором, ну, скажем так, старт не очень, да ладно. Я там, когда нашел один алмаз, даже с краем, очень сильно радовался, знаете ли вы, вот. Видите, его очень тяжело найти. Да, очень тяжело, там, зомби. Эм, подождите, вернемся к сути. Чуваки, один алмаз, это нормально, а у вас их целых достака, вот. Вы богатые, они не бедные, запомните это. Ну, блин, но один алмаз просто. А, ладно, ладно, продолжаем. Ладно, возьму. Зачем? Аж сидела, смотри. Пошли? Так, пошли искать людей. Люди. Люди. Заглядываем в дома, может, в дома? Нет, тут, тут вообще нет. никого нету. Странно. Люди. А какое-то интересное дерево называется. Люди. Или вообще не... Смотри, смотри, как они тут сделали тут воду на линии. Смотри, я вижу тут что-то необычное. Все, что тут необычное, это вы два человека, которые не могут снять нормальные А-а-а! смотри тут. Это называется деревня Сафари. Здравствуйте. Да можно нет. к вам пойти? Здравствуйте. Мы, вот сейчас, мы летели на самолете в Нью-Йорк, и мы неожиданно упали. И разбились. Вы можете нам по Нам, нам холодно. Нам холодно вообще-то. В Если жена. надо, можно даже заплатить. Пусть пустыне же, в нашем Да что вы, ну, что вы. Вот, возьмите. Спасибо. Можете рассказать, что, что, это за деревня и что тут происходит вообще? Потому что мы летели и упали там, камни подалеку. Что тут происходит? У нас пошла легенда о хазе Херабрина. И после этого, этого как, то, что то? За я так за Херабрин. Херабрин. Я думаю, он... что бил 217.6. Давно дело было. Mm. Mm. Блин, херобрин. Я что-то читала о херобрине Я вообще не знаю, что за херобрин. Я читала. Но, но я не знаю, я забыл, я очень давно читала. И глава блин, на дробопизе. Mm -hmm. Вам нужны колбы? Привет. Так, Кто? Мне... У меня есть три гигантские. Вы мне подскажете, какие тут дома свободные, где мы можем ее ночевать? Это... У ну, меня же один там новый дом. Не покажете? Да, да почти все, кроме этого. Ну, а, Шайс, как же вас зовут? Так, если я не ошибаюсь, ники пишутся над головами. И это факт. Так, чем вы их спрашиваете? За чем? Гуру Меня мистер Хид Это Саша А вы кто? Эрби Хид, Хид Давай мы, мы вместе будем жить вот В этом доме Я на первом ну, без разницы, на каком, на каком этаже Давай ты будешь здесь жить, я вот здесь Давай Но, Давай мы тут проживем второй этаж да, просто маленький какой-то. Да я могу вернуться. Мне кажется, равно если честно. Короче, я буду второго, да на втором, ты на первом. Давай. Ну, гей. Только а вы можете сделать кровать? Да, у вас, же, у вас есть лишний кровать? Да. Нужно быть приема. Так, а у вас это платно, вот тут уже? жить? Сколько у вас? Сколько, Сколько? Да не бесплатно? Все уже умерли Сколько после этого падающего Отправились его искать, так <laughs> и не вернулись. Значит, наверное, он какой-то богатый, ценный. А что теперь? алмазы, золото. Чего только нету? <laughs> может, может быть, мы, мы сможем найти этот клад. На многих пытались. Что Во -вот в где он вообще находится? ай, а, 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 да. Второй раз их видишь, второй раз удивляешься потому что уже видел. Зачем? Э, ты а. же ночью бил одного. вот это за килл. О, это уже. Да шлем а зачем вам шлем я. Я, я могу тебя положить, положить. Это... два у нас у это понятно потому что мы это тут получается купили скажем так у нас что это Где куда, куда Даже обратно в нью-йорк полетели обратно что обратно в нью-йорк полетели обратно хм. Мне надо время подумать, что они сказали. Ну, ёжики, типа, по-моему, ну, таких... Раз он так испугались пауков, таких монстров ну, нет. Ну, абсолютно считаю, это а чтобы... вы, вы вообще чем занимаетесь? Мы? Оттуда я оттуда еду бегать? Ну, пшеница, видишь? Он пшеница. арбуз в другом месте растут. еще свиньи. Саша, Саша, пошли, Саша, пошли, сходим к обломку, посмотрим, может там еще что-то уцелело. Стоп, а вам не, нужен, вам не нужно железо вот? Просто на самолете много было железа. Пригодится. Пошлите, соберете. У вас есть перка? У где-то... Будет узнать. Там где наш самолет был? А вот там. Там странное место. А что вы с трошником делаете? Курите. Курим! Костник! Господи! Я бы такого точно не надумался. Хурим костник. Я вот я не знаю, что я это сделал, если бы они ответили да. Ой, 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 фу. Ладно, продолжаем. Нет. -то Пу -пу Саш, давай проводим до, этого, до самолета, я отойдем на несколько диск... минут, просто надо больше сказать. А, вон, он нашел самолет. Саша, иди сюда. Где? О, это что? Наш самолет? Наш самолет. Иди вот, пока посмотри там что-то. Мы сейчас Сашу поговорим. Саша, иди сюда. Кэмби, иди, иди. Саша, мне кажется, это какое-то странное место. Мне кажется, что это какие-то серийные убийцы. Почему? Потому что они в твоем же музее деревни. Ни Я одного думаю. жителя нет. Никого нету.

А у нас вот они не живут в дереве. Так. Ну конечно, вы здесь, наверное, перебиваете. Ой, смотрю, откуда они. Тут у Так, мы вернулись. А вы через дерево? Нет, извините, лучше. Так, а можно спросить вот одна, почему вы, вы живете одни? Не спрашивайте, чуваки, не спрашивайте никогда. Они же могут узнать то, что вы подумали, что они убийцы и убийцы вас. Нет, нет, не спрашивайте их. Ну, точнее, тут вообще не времени. Все справились за кадром херобил, потому что они были не такие уж и богатые. А они собрали экспедицию, нас двоих оставили. А у меня вопрос, почему же вы не пошли? Потому что да, мы кому то нужно оставить деревню. Мы хотели нас не преследовать. Не, ну мы можем помочь вашей деревне развиться, только если вы поможете нам выбраться обратно в город. Да. А, только, только тут, по -то еще далековато. Не, ну... Да, я смотрю, но У меня тоже есть. Я даже не И вижу. вижу. Большой. А, я обжлся, главное. А, большие деревни покажем. А, в смотри, дерево даже будет. Да не надо уже, что? Чем, Чем ты будешь, будешь добывать? добывать? У тебя есть такое? Попробуй, попробуй рукой сломать. <свят> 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 ну, вообще-то, да, рукой я лично, <свят> когда зашел в Майнкрафт, я сразу знала, что что дерево надо ломать рукой про крафт я конечно ничего не знал но про то что дерево надо ломать рукой это я знал всегда ну как то как у него может быть меч и курица и так далее если у него ну если у него не было если он никогда не срубал дерево рукой а господи ей очередной Так, ладно, да давай, пожалуйста. пошли деревню завтра утром в За мостиком. Да? да. Хорошо, хорошо. Вот сраные пеньфуди. Так говорим, же, нельзя пить. Ну, по голосу вы, им как бы нету вообще матча. Нельзя пить. И что, родители разрешают? Майнкрафт нет, кстати. Пофиг. Нельзя пить до 18 лет. Нельзя. Нужно еще а одну кончилось. Пошли о наших новых. Тихо, ты разбудил. Да блин, да с таким шапотом у них явно уже много людей обворовано. Ну да, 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 конечно, конечно, конечно. Что я говорю? Они же супергриферы. Да, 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 конечно. Блин, эта дверь не запривачена, господи, ты этого не можешь понять, она же не запривачена, как ты ее не можешь открыть? Выпусти. Да, с субтитрами у них единственное, что получилось. Да, короче, пацаны, если хотите снимать еще другие сериалы, то э, как вам сказать? Ну, снимайте сериалы, это получше, там, я не знаю. Палево. Снимайте сериалы, это получше, а то вот как тебе сказать, как вам сказать? Наше видео говно! Да. Ну что ж, давайте досмотрим тизер.